Их называют по-разному. Побитые камни, вбитые камни, каменный лес. Но это не меняет сути. Это вертикально стоящие скальные образования, расположенные в 18 километрах от Варны. В научном мире отсутствует единство мнений относительно происхождения этих объектов. Существует несколько гипотез, которые можно разделить на органические и неорганические. Выше меня даже. Метров 7, наверное, где-то.